Всем привет! С вами Владимир. И в данный момент мы находимся в Крыму, Судакский район, поселок Морское. Здесь мы собрались отдохнуть немножко, кхм, соответственно, поработать, совместить, как говорится, приятное с полезным. И по моему приглашению ко мне приехал мой партнер из России, город Москва, Владислав Тверитнев. Вот. Да, машина во время пути была была, как вы видите, приведена в вот, да, настоящий вид да, после обработки экошина продукции компании Фухай, Вот экошин соответствующий получился вид. И сейчас я хочу продемонстрировать еще немножко. один из небольших э, приколов э, либо эффектов, которые производит наш продукт. Это на данный автомобиль, камер. H3 я нанесу, обычную автомобильную краску, вот. ну, нужно небольшой промежуток времени, чтобы данная краска высохла, я хочу передать сейчас слово обладателю этого автомобиля, который с вами поделится по использованным продуктам. У нас вот, рад, рад, вас приветствовать э, в Крыму. Вот. Э, на данный это второй автомобиль Хаммер H2. Э, в предыдущих роликах э, Владимир об вот, этом не сказал. Я снимал уже свой первый Хаммер, который у меня был синий. Вот. Результаты такие, что люди в них, в общем-то, не верят. Вот, что на таких машинах можно достигнуть такого результата. Реально могу вам сказать, что Хаммер H2 с объемом двигателя 6,2 литра способен и это доказывается роликами которые выкладываются в сеть экономить топливо до 12 ,2 литров на 100 километров 12-2-12-3 на скорости 80-100 километров в час вот. на данном автомобиле я применил тоже продукцию компании FFI в виде жидкого MPG буста в данный момент мне удобнее по дозировке применять MPG капсы потому что одна таблетка полностью растворяется в баке 85 литров Экономия на данном автомобиле составила с 25, 25 литров, упала до 13 литров на 100 километров. Помимо а двигателя 3,7. Считайте сами, рассчитывайте сами. Можете верить в это, можете не верить в это, но это действительно работает. Иначе бы я просто не применяла на данном автомобиле, тем более с тем топливом, который существует и в России, и в Украине. Спасибо большое, Влад. Высохла Потім… немножко Краска подсыхает, немножко, немножко еще остается. Расскажу еще о специфике продукции. Это Экошин, повторюсь. Это шин, продукция компании Safai. Это сухая мойка без воды. То есть, если ваш автомобиль запачкался, да, и вам его нужно срочно помыть, нанеся продукцию в машине. вы первое, а, полируете автомобиль, полируете автомобиль, вымываете его до блеска, и э, после применения э, продукции происходит эффект горячего воздуха. Ну вот на данный момент давайте мы попробуем отмыть данную краску с автомобиля. Для большей еды ну, мы 90 тысяч раз за три, раз не три, раз за три, ну, промежуток времени, чтобы раз за три, и элементарно обычная тряпочка. Сутненько. Мы берем этот кошельчик и удаляем. Вот. Вы смотрите и видите, что краска с этого автомобиля снимается полностью. А, значит, Я полностью всем рекомендую, кто пользуется автомобилями, во избежание подобных несчастных случаев, а также за защита экологии окружающей среды, пользуйтесь продукцией компании FFI. А, внизу этого ролика будет ссылочка, Заходите по ссылочке, узнайте, как можно вместе с нами зарабатывать деньги. Спасибо большое, всего доброго.